Афанасий Яковлевич, прежде всего, в День анестезиолога хочется поздравить вас с таким праздником, поскольку вы все-таки являетесь основателем э, анестезиологической школы в Украине, пожелать вам долгих лет жизни, э, еще в работе, будь в работе, при силах, все свое время. Спасибо. Вот. И первое, что хотелось бы э, Спросите, расскажите о вашей биографии, то есть, где вы родились, учились, какой институт заканчивали. Так, хорошо. Я родился в Хмельницкой области, село Летава, Чемеровецкий район. В крестьянской семье, многодетной крестьянской семье. Ну, до войны закончил 9 классов. А после войны сдал экстерна за одна а теста и поступил в Ивано Франковский ну, институт. в институте пришлось мне очень тяжело, потому что я 6 лет научился и 5 лет с половиной переработал на железной дороге, на погрузке угля, досок, всяких дронов. И в выходные дни в субботу, в воскресенье мы ходили с товарищем имели траву и топор и ходили резать дрова в для военнослужащих. Там этот дом новый был построен, и активно самолеты испытывали. И там все крупные. Вот это воинские начальники были, полковники, подполковники, капитаны. И им подавали там квартиры. Печки у них ивано франковский специально, когда поляки поуехали. Из Ивана франковска А в них печки были такие кафельные, что коротенькие дровишки. И мы ходили, зарабатывали. А на, на учебу времени уже особо мало осталось. На много лекций, практических занятий. Пропускал много. Но ночами догоняли, работали, а это все. А вы кем планировали стать после окончания института? После окон не Я планировал, когда и что учился в школе, так я планировал, я по математике был силен mm -hmm. на всех конферен... не конференциях, а на всех ну, областных конкурсах, это все областных, районных, я занимал первое и второе место. И по математике, да? По математике. И я рассчитывал, что буду сконструирую летный какой-то аппарат. Но отец у меня 7 лет болел в больнице, и перед смертью он мне дал такое поручение, чтобы я стал врачом. Вот поэтому я и после аттестата, когда получил аттестат, я решил поэтому поступить в мединститут, чтобы выполнить его завещание. Как бы. Ну, а во время учебы? Во время учебы на шестом курсе я, я был, проходил специализацию по хирургии. И там был профессор Акимов, которым я хотел оставить аспирантуру по хирургии. Но пришло постановление, что аспирантуру будут оставаться только местные местные это, студенты Из Ивана, Франков. Ивана Франковского, Волжского и других областей. Но только, а наша область, Хмельницкая она уже считалась как бы восточной областью. А Тернопольская по соседней через Брюч, это уже считалось западной Украиной в 1939 году. Потому что я даже помню, как переходили в 1939 году наши воинские части, переходили в Польшу. Были самолеты, пушки тянули, те дня готовились до перехода, потом разбили эту заставу польскую и пошли наши войска эту Польшу. Вот так и объединение было. Так что в аспирантуру по хирургии? По хирургии. хирургии. Я, вместо того аспирантуры меня направили в туб санаторий. Открытая форма туберкулеза. Пытался я еще с одним студентом подойти, поменяться, чтобы его посылали на... У него туберкулезный инфильтрат, в стадии такой тише был. Его посылали в сельскую больницу или в районную, и он больной туберкулезом. А я не болевший туберкулезом, посылали в открытую форму. Но, говорит, списки уже составлены, менять не будем. Вот так. Я в министерство даже с ним приезжал. В министерство было тоже тут. Вот это на 22. Но не поменяли. Но в том санатории на последнем дне занятий в институте у меня умирает мать. Я поехал похоронить, приезжаю, а моя группа уже сдала по основе максимализма, уже сдала экзамен. Меня уже не допускают до сдачи экзамена. Опоздал. Ну, потом как-то пошел я к директору, разрешили сдавать экзамены этот экзамен для меня, это основа марксизма я их запомнил, потому что меня гоняли, наверное, с полчаса держали меня, поскольку я уже не своей группой рассчитывали, наверное, что я как бы избежал от сдачи экзамена, не ходили, а потом только секретарь этой приемной комиссии доложила, что у него же умерла мать, Но имеются документы, что мать умерла, так что он не по своей воле. Вот, и мать надо было похоронить. И председатель комиссии сказал, что все экзамены будешь сдавать, а тут передо мной. Я все, все 7 или 8 экзаменов сдал их на отлично. У нас 25 человек было из института, что сдали, 20, что у вас экзамены сдали на отлично. Ну и так закончилась учеба. А думали, Поскольку? вы когда-нибудь вы будете... Анастезию Нет. Публика. Я когда попал, поскольку мать умерла, так я после окончания положено сколько? Два месяца от отпуска. Вот. А я побыл две недели отпуска и не захотел быть, как бы жить с готовой вместе. Вот. Каждый день ходить на кладбище это тоже очень тяжело. Я решил, поеду я на работу. Я приехал раньше своего срока на работу. Директор этого санаторного курортного управления спросил на шестом курсе, по какой дисциплине специализироваться. Я говорю, по хирургии. Вот у нас есть путевка поехать на специализацию по хирургии в ту институт имени Яновского. Четыре месяц на четыре месяца я поехал. И в этом же году, в сентябре месяце, из Брянска приезжает профессор Амосов. Вот. Начинает там операции. Ну, не. под конец этих своих курсов я там проассистировал ему за четыре, и он мне сказал, что после окончания этой отработки времени, это все, нет, я тебя возьму на работу. Но прошло два года, и каким-то образом мне приходит вот, сообщение перевести мне из санатория в перевести, перевести в Киев. И так я поступаю в клинику Амосова на работу. В клинике Амосова я хирургию в Я месяц проработал мед. Об, об, на четвертому тазі обча хірургія була. І моз мені переводить на третій етаж гекторакальна хірургія. Mm -hmm. Я докладав, мені пам'ять була неплоха. Я докладав по історії болезні, я ніколи не читав, бо я знав всіх на пам'яті. І 116 показателів зовнішнього дихання, гемолобіну, кров, рентген. Электрокардиограммы, я это все знал, каждого докладывал. И иногда он брал историю болезни и проверял, правильно я докладываю или нет. Или я действительно знаю больных так, что на, наизусть докладываю. Или это фантазия. Ну, проверю, ну, в таракальной хирургии. Шли мне. меня очень хорошо шло, таракарная хирургия как анестезиолог анестезиолог как старый Амосов, вот то я в 54 году поступил на работу а в, в начале 1985 -го года амусов сказал что я должен начинать операции что он должен начинать операции на сердце и вот однажды он назначает операции под местной анестезией как только вскрыл грудная клетка, больная гипоксия, цианоз, возбуждение, потеря сознания. И он начал кричать, что спасайте больную. Вот. Но ну, наложили маску, дали чистый кислород, и больную как бы спасли. Операция закончилась благополучно. На пять минутки он заявил, заявил присутствии всех врачей, что, по-видимому, я недостаточно провел правильно местную анестезию, поэтому больной такое началось возбуждение и эпоксиды. Следующий картина повторилась. То есть, если легкие, операция на легких, на пищеводах шла нормально под местную анестезию, это люди здоровые. А в сердечных больных с нейтральным стенозом, другими вот, пороками сердца, очень низкие дыхательные резервы. И как только для на моторов наступает, наступает ипоксия. И то же самое пришлось спасать. Почему меня пришлось спасать этих больных? Потому что я владел гранкоскопией. Mm -hmm. И он начал шуметь, говорит, давайте, он меня называл как Афоне, давайте сюда Афоня, пусть спасает. Вот. Но после этого он сказал, да, не зря, за рубежом операция на сердце проводит под интубационным наркозом, и нам надо освоить интубационный наркоз. Вызывает меня в кабинет и дает условия. Говорит, ну, я, говорит, я, понимаю, что тебе нравится хирургия, тебе хорошо получается. Нет у нас процессов после, после твоих операций ни в одной. Вот. Давай, мой есть, доцент будет. И ассистент Авилова тебя будет учить. Все хирургические операции, какие то проводятся здесь, ты бы их освоишь. А ты будешь давать неделю, два дня, будешь давать наркоз при операциях на сердце. Идет, я согласен. Раз решили, что в операции будет на сердце оперировать, надо сконструировать Янгенску. Ну, дали на завод там мастера нашли, а далее на завод арсенал сделали из гинекологического зеркала. Сделали янгенскоп по рисункам там. Ну, видимо, у нас были рисунки. Он ездит за рубеж, за рубеж так. У него были, наверное, литература, то все. И только лампочку свинтитера взяли из реактора моноскопа. И получился леноскоп, там и клинок, Но фактически никаких, что у нас было для подачи наркоза. Мышечных релаксантов не было, кроме эфира и хлоретила. Все. И николин был для местных, потому что когда бронкоскопию, еще так мы смазали. Вот, голосовые связки и это все. И дали смазали никаину в 1% для обезболивания, местного обезболивания. Больше ничего у нас нет. А как же распространялось введение анестезиологической службы по всей Украине, по другим регионам, клиникам? Вот, я расскажу. То есть, братус министр, работал братус Василий Дмитриевич, ну, или Дмитрий Васильевич, я точно не помню. Вот. И, по-видимому, главный хирург, и, по-видимому, вместе с ними Николай Михайлович уже вели разговор, что надо под наркозом очень легко оперировать, что надо распространить анестезиологию по Украине. И меня посылают для ознакомления на две недели, как бы кому дают путевку, чтобы я оттуда, когда я приехал, так Амосов вызывает, говорит, мы тут организуем я организую тут цикл специ, специализации типа, по и Будет 16-18 путевки в российном. Хочешь, переходи ассистентом, только при условии, что ты скальпель оставляешь и больше к нему не прикасаешься. Не когда с Ленинграда вам уже сказали, что вы должны теперь читать лекции. Да, да и теперь и... говорят, что ты ассистентом будешь, вот, когда я пришел. А я как раз был в Ленинграде тогда, когда запустили спутник. Вот например, давали вот в этом октябре месяце. И в ноябре, 1 ноября, я перехожу работать в институт усовершенствования врачей. и это цикл двухмесячный. На, цикл, а мы там, там лекции мы проводили, практически занятия. Практически занятия, я же не рада, когда был, а там уже в Ленинградце уже проводили если я усыплял эфиром, как там написано, так они теопенталом имели уже мышечные релаксанты, У Они получали из Кафды, или как из Азербайджана, не из Азербайджана, а Армении получали, из Кафды получали дикелин синтетический. И на кафеле мне тоже дали что-то 20 грамм бригадитерина, когда я обратился к ним. Вот. И когда приехал уже с, с Ленинграда, так я уже начинал тоже телпанталом пользоваться и дитерином. Вот. Пользовались. Но это ограничено, ограничено, что там 20 грамм или 22 грамма дитерина было. Что там проценты, что его там литр можно было приготовить. Вот. Потом наша библиотека, это наша аптека, начали тоже созваниваться с Ереваном и доставали, иногда бы доставали понемножку дитилин. Вот. Но было такое время, где-то в 1958 году или 59-м, что детелина вообще мы не имели, так поинтубировали сердечных больных, и то все под местной анестезией. Дихали ну, мест на дозине, были гортанные и шпицы, проводили интубацию, а потом дали с этой комнату, комнаты, ложили на стол и, и проводили уже тогда операции под, под эфиром или под эфирами закисью азота. Вот, и так проводили. Так что после этого, когда а, на мы... заключительном цикле я вас перебью, на заключительном цикле. А Моссов, когда был, так все курсанты выступали и заявили, что двухмесячный цикл недостаточный для освоения всей анестезиологии. А сколько Ане... человек было? 16 или 18, а, 15... 18. А, 58 в дальнейшем. Угу. А Моссов, еще раз заключительной этой конференции сказал, что уже я уже договорился и все решено, что следующий цикл будет четырехмесячный. И так и было. Кого бы вы своим учителем могли назвать вот со всей готовностью? Ну, видите, я бы не стал работать анестезиологом, если бы Николай Михайлович. Все же Николай Михайлович, вот, хоть меня не учил давать наркоз, но он предложил. И тем более он, он добился организации цикла двух месяцев. А идея была вся Николая Михайловича Мосова, он сказал, что меня легко оперировать под наркозом, и всем моим ассистентам. Я хочу, чтобы всем было легко оперировать под наркозом. И как они убедятся, как легко оперировать под наркозом, так тогда анестезиолог будет развиваться по всей Украине. Так оно и вышло. Так оно и вышло. Вот попробуйте. Вот оперировали струмектомию, и что когда я работал, например, запорожца mm -hmm. до 1985 -го года. Оперировали почти и этничный только под наркозом. А то все mm -hmm. под местной анестезией. А теперь ни одного, по-видимому, я не помню, что тут под местной анестезией оперировали. Все операции подводят под наркоз. Так что, вот. Анестезия преимущество имеет. Mm -hmm. Вот. Американский хирург, хирург однажды какой-то я переводил, так он сказал, тот хирург, который сумел завоевать анестезиолога, то есть привлечь к себе совместной работу с анестезиологом, он удлинил себя жизнь на 5 лет. А если пошел, хирург оперирует, манипулирует, как он может говорить, сейчас хирург это выполняет как он, рукодельную работу. А то, что думает анестезиолог, а он думает о обеспечении безопасности, переливания, чтобы больной остался в живых, это все решает анестезиолог. Когда это все устанавливалось, вентилировали бы как мешком или как дышали? Даже все. при отсутствии мышечных релаксантов, угу. вот, если вскрывалась грудная клетка, так вентилировали легкие вручную мешком. Мишка. У нас был аппарат портативный, американский был в военных лет, и мешком. Угу. хороший Хорошие сделать и выключается, собственное дыхание прекращается. Вот. пц в уменьшается, в пути и нет, раздражителя, все, и можно переводить на искусственное дыхание. вручную. Важно, чтобы был наркоз. А при гипотермии так мы водили, что в ванной, водой, в ванной, на носилке пришли специальные были манжеты такие. Вот, упускался больной под наркозом, а чтобы не было дрожжи этой снять холодовые акции, вводили маленькие дозы аминозина. Вот, кожные покровы розовые были, это гусиной кожи не было. Вот. Надо тянуть рукой, никуда не тянуть на себя. Вот тут надо справедливо, что тянуть надо от себя на носков. Верхний угол операционный, я всегда курсант учил. Верхний угол операционный, туда должен быть клинок направлен, а не к себе. Рукоятка. А они молодые были, они сделали, поступали ребята молодые, здоровые, сильные. И не очень-то они любили, когда им замечание делали, что они так клинок держат. У так это проще, вот курсанты так подчинялись, то все. Я в первую очередь это на клинок обращал внимание. Для того, чтобы... Потому что человек, если так привыкнет тянуть на себя, так он же и будет всю жизнь делать. А надо, чтобы он сам должен знать, куда направлять клинок и то все. А это много значит. Сейчас так сонутый геноскоп, так совсем это макинтошевский и сейчас эта интубация так простая и легкая. За исключением тех случаев, когда корень языка очень большой что бывает случаи, что тяжелая интубации. и прикус зубов, и челюсть неподвижно это все. Ну, это бывает, но при прямом гироскопе эта трудность несколько раз сильнее, чем при сонтом Скажите, какой из эпизодов вашей врачебной деятельности вам запомнился больше всего? Какой-то клинический случай? Трудно вспомнить. Что-то вспомнить. Возможно, это ваш первый наркоз. Или... Нет, первый нет. наркоз нет. Нет, я был я... в молодости очень смелый. И когда сложности выступ... возникали, какие-то вот кровотечения профузного, например. Ну вот был случай кровотечения. За минуту трехлитровая банка была кровь. А восполнить тогда я не пользовались такими, а ставили им Бактерии старые, под давлением переваливали кровь. Ну, это... Но я в таких случаях, когда сложности я никогда не терялся. Наоборот, я был собранный, я мог не говорить, но собранный был. Тем более, в первые случаи, первые два года я работал без системы. Только когда стал ассистентом уже, так тогда уже в, в туб институте, когда мы с курсантами занимались, ну и разъезжали по других больницах. Вот, а там уже были сестры анестезистки. Мы даже провели цикл с сестрами анестезистками. А когда был организован первый цикл для сестера? Повидем, это было в 58-м году. В 1958 или 59 году. Это mm -hmm. были циклы. Приезжали нам из Естонії, Латвии, из этих Прибалтийских республик и з усієї Украины. И там был человек, наверное, около 30. Анализировать, готовиться до каждой операции. Нету двух больных, которые бы были одинаковые. И если плановые операции, вы должны готовиться. Заранее. И готовиться каким образом. Какие возможные осложнения по ходу операции возможно, могут возникнуть, как с ними выйти? Это появились. А или импортные? Какие были первые аппараты искусственной вентиляции? У нас, был, были, нас, были, были, у нас был, у нас был сами, были рабочие, короче, специалисты, которые сами конструировали этот аппарат под руководством Николая Михайловича. И а на этих а работах. Аппарат искусственная искус... А... Искусственная... нет, а, искусственное А вентиляция? А вентиляция этого аппарата получали в Чехословакии. Чисто. То есть Часово, наши... нас... Не ну, у нас был красный это аппарат, но очень клапаны тяжелые были. А то потом ДП-1, это аппарат для искусственного дыхания под давлением. Ну, это такие слабенькие. потом уже появились РО-6, РО-1. Теперь это... Потом появились, ну что там Железа очень много. Ну, а по качеству, если сейчас уже аппараты, которые у, них кислоту показывают, ПО2, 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 дыхательный путяк, АКГ, это все, это совершенно, раньше все работали, это Знаете, Мы что? больше вот разговариваем про анестезию, да. а интенсивная терапия, интенсивная Я терапия. параллельно, и заражалась ну, да. параллельно. Интенсивная терапия. У нас заключалась фактически после того, как вы проводите наркоз, вы уже начинаете интенсивную терапию проводить. Отделение интенсивной терапии, палата интенсивной терапии, с какого года они начали функционировать? Или они были еще до... У нас было, вот я в 85-м году, в 84-м году я уходил, у нас были врачи, которые работали, часть врачей работала в интенсивной терапии, а часть анестезиолог, но они находили ротации. Это уже как врачи хотят, по два месяца или по три месяца или по полгода, но он не приходил. Не может быть врач интенсивной терапии, чтобы он не мог заинтубировать больного, mm -hmm. чтобы он не мог провести наркоза. Если он остается на дежурстве, а тут случай, случай какой-то случился, попутной даже машиной завезли больного, он должен провести наркоз. А он будет бояться, потому что он не владеет этой методикой постоянно. Поэтому должна быть ротация. Не может быть, чтобы врачи только были одни врачи только по интенсивной терапии, а одни отдельно анестезиологи. Нет, я считаю, что это, это разделение нет Спасибо вам огромное. Мы так отняли вас достаточно нет, много. Нет, Я лишнего много наговорил, потому что я не умею коротко давать интервью. Я я не знаю вопросы там и что какие-то у вас. Я истории. Я истории это все. Да. Мне это не нужно. Мне все, что я первый был и вторым. У меня ни правительственных наград никаких нет. Вот мои ученики получали уже многие получили заслуженного врача Украины. Я Ничего не получил. Я, мне не надо было. Но если бы кто-то другой проходил эту службу, так я бы сказал, что тот, что начинал, что он заслужил получить. Как бы феби, как в например. Ну, да. вот.